важный этап при безвоздушной покраске стен. Вот наши стены, и они уже практически готовы к покраске. Изначально они у нас были только пошпаклеваны, и мы нанесли грунт-праймер, чтобы проявить недостатки стены. И в данный момент ведется работа по дефектовке поверхности, чтобы придать ей максимально достойное состояние и закрыть все дефекты. В дальнейшем стена будет обеспыливаться и краситься. Будет сохранить это видео и показать своим мастерам.